В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Ассаламу алейкум. Наши бойцы всегда должны находиться в полной боевой готовности, отметил Рамзан Кадыров в Российском университете спецназа. На его базе прошел 10-й открытый чемпионат по тактической стрельбе среди силовых подразделений страны. Состязания посвящены памяти первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. В турнире принимали участие 17 команд, они выполняли 15 уникальных упражнений. Репортаж Лейлы Муртазовой. Традиционно открытый чемпионат по тактической стрельбе, посвященный первому президенту Чеченской Республики, Герою России Ахмату Хаджи Кадырову, с большим размахом проходит на базе Российского университета спецназа. И этот раз не стал исключением. На протяжении 5 дней бойцы нашего региона и из других субъектов страны состязались между собой, демонстрируя свои боевые навыки. Самая захватывающая часть соревнования стала заключительная – командная дуэль. На торжественное мероприятие прибыли глава региона и официальные лица субъекта. Рамзан Кадыров поприветствовал всех командиров силовых подразделений. Команда КВ-1 и команда Молочки. Первый ожидается уже здесь. Прозвучала команда нашего главного судьи. Трофеи? Самое главное, что трофейные. Территория учебного центра к соревнованиям была обустроена впечатляюще. Смотровую зону устроили так, чтобы гости смогли наблюдать за участниками не только с трибун, но и подойдя ближе. Двухметровая галерея была также соответствующим образом подготовлена для проведения дуэли. Все силовики были экипированы и вооружены по последнему слову техники. Они использовали снайперскую винтовку, пулемет, пистолет и автомат. В этой эстафете участникам предстояло проявить скорость и меткость. На данный момент идет дуэль среди команд, которая определит лучшую. Победу в соревновании оспаривали лучшие спецподразделения из 10 регионов России. Всего более 150 участников в составе 17 команд. Одно дело, когда здесь множество чеченских команд, но есть также со всей России приехало порядка 10 команд, и они действительно, я слышу их отзывы, они очень-очень лестно отзываются об этом, потому что здесь есть прекрасные упражнения, которые можно применить дальше, чтобы обучаться в этом нелегкой профессии. Были разработаны 15 уникальных упражнений различной направленности, максимально приближенные к боевой обстановке в зоне проведения специальной военной операции. Все задания были поделены на 5 дней. Участники преодолевали все поставленные задачи. Особо отмечался и президентский забег. Но приехали именно те, кто действительно понимал, куда ехал, зачем ехал, знал свои силы, потому что упражнений очень много, они разнообразные. И просто так, без подготовки, без технической оснащенности сюда ехать, смысла не было. Поэтому приехали действительно сильные, достойные команды. Соперничество было на высоком уровне. С большим энтузиазмом и рвением выступали наши самые боеспособные подразделения. Бойцы специального полка полиции имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Ахмат-1, ОМОН, Ахмат Грозный, СОБР. Но больше всего своими результатами впечатляла команда КРА СБ-1, в состав которой вошел внук первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Адам Кадыров. Он показал невероятную подготовку, сильный характер и все упражнения преодолевал с упорством и крепкой волей. Это не первое его соревнование, за его плечами уже есть победы в подобных чемпионатах. Также Адам Кадыров получил приз как самый юный участник. Новость о проходящем турнире собрала не только местных любителей боевых соревнований, но и туристов. Решили посмотреть, что здесь происходит. Классно, зрелищно, красиво, нам нравится. Среди стольких сильных, подготовленных и опытных бойцов по итогам упражнения «Дуэль» победила команда Адама Кадырова КРА СБ-1. Это вторая награда, завоеванная по итогам 4 дней чемпионата. Также Адам Кадыров вместе со своими товарищами занял первое место во внутреннем зачете данного соревнования.
После зрелищного соревнования Рамзан Кадыров прокомментировал участие силовиков и отметил, что наши бойцы должны быть всегда в полной боевой готовности и дать отпор любому вражескому формированию. И поделился, за какую команду он болел. Это тоже своего рода, да, так приближен, да, боевым действиям соревнований, да. Приехали из разных регионов наши братья. Они сами говорят, получили хороший опыт. А наши каждый день здесь проводят занятия, показывают, обучаются, получают новые навыки. Сегодня нам еще раз показали наши недруги из Запада, Европы, что мы в первую очередь должны быть готовы к войне. И в промышленности, и в сельском хозяйстве, и особенно по тактическому направлению, по медицине, что мы должны быть готовы к войне. И если мы не будем готовы, то они приедут, скажут, что вы здесь не нужны, это наша страна, мы объявим, назовем, как мы хотим. Вот чтобы так с нами не шутили, мы должны идти туда, где эти шайтаны, и их надо уничтожать. Что мы и делаем. Рамзан Ахматович, думаю, всем будет это очень интересно. За какую из команд лично вы болели? Я за полк Ахмат болел. Депутат Государственной Думы Адам Делимханов поделился своими впечатлениями о чемпионате и поздравил победителей. На высшем уровне соревнований. Так, Мосу команд, Дикахигер, но особенно в финале Ахтанкетек, полк Ахмат, один такой, СБ Кара, один Адам Кадыров. Что два раза, два этапа идут, теперь духар ничего, دلح سلنشي شا جويش طولم باقش آدم كمان نشوف قاحيجر صونش دقر ديق البلاء دال أتو بويل دال تيحي بيرت كويل وين مخاطر آدمين قاتشجة سو كمان ديح طولم بوش كمان ديح وقر خلنك شين تلاتيتو يوين مخاطر نيول أشكول تين ستول تعيول نيستخدش استعي ما ينقل خيش كمان مسيتوز يو разыгрывать يو كمان قهوة что تعرف شخص بولوش سنديلا دقر ديق البلاء تغن طولن آدم إشت كمان دا كرا أسبايدين. Руководитель РУС Байбетер Вайханов поблагодарил Рамзана Кадырова за постоянное внимание и поддержку в их адрес. Это дает им большой стимул двигаться вперед и реализовывать самые смелые идеи. Рамзан Ахматович всегда, как мы все знаем, человек слова. И нам всегда он говорит перед соревнованием, он всегда вызывает и говорит мне, чтобы все было честно, судейство и организация. У нас все было абсолютно честно, все было абсолютно открыто. А у нас все упражнения, 99,9% упражнений открыто. Любой участник, любой желающий зритель может подойти и наблюдать. Заслуги РУС не раз отмечались на региональном уровне, а их вклад в подготовке бойцов и добровольцев стал большим достижением нашего субъекта. Они проводят любые соревнования на самом профессиональном уровне. Лейла Муртазова, Магомед Басаев, Магомед Ахмадов. При поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика». В честь участников 10-го открытого чемпионата по тактической стрельбе среди силовых подразделений страны памяти Ахмата Хаджи Кадырова и десятилетия Российского университета спецназа в Грозном дан торжественный ужин. Победителям и призерам турнира вручили кубки и медали. Также состоялась церемония награждения отличившихся представителей университета. Имена удостоившихся высших званий и награды республики в материале Адама Магомедова. О широком функционале, успехах и развитии Российского университета спецназа рассказали в открывающем ролике участникам торжества в честь юбилея масштабного комплекса, среди которых внуки первого президента Чеченской Республики, бойцы спецподразделений, а также официальные лица региона. Наш глава республики Рамзан Ахматович всегда нам оказывает всестороннюю помощь, и мы готовы дальше также трудиться, развиваться и расширяться. Приветственное слово сказал первый заместитель руководителя Российского университета спецназа Дмитрий Пилипенко. Он отметил, что ежегодный чемпионат по тактической стрельбе, посвященный памяти героя России Ахмата Хаджи Кадырова, постепенно развивался и стал турниром, в котором участники не только могут посоревноваться, но и получить бесценный опыт. Есть упражнения, которые наиболее сейчас эффективны, наиболее полезны для боевой подготовки. И
как уже выяснилось, что в процессе проведения наших соревнований участники получают опыт, получают заряд. Поздравительный адрес от главы региона зачитал председатель парламента субъекта Магомед Даудов, в котором руководитель республики высоко оценил подготовку участников чемпионата, поздравил их с юбилеем и пожелал дальнейших успехов. С самого начала проведения СВО на Украине РУС принял активное участие в подготовке бойцов. Курсы ускоренного обучения прошли около 30 тысяч военных и добровольцев. Полученные здесь знания позволили им выполнить боевые задачи и спасти жизни товарищей. Это неоценимая помощь для всей нашей огромной страны. Я поздравляю коллектив РУСа с юбилеем и поздравляю победителей чемпионата. Победителям и призерам в 15 квалификациях вручили заслуженные награды, грамоты и денежные призы от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Такие соревнования нужны. Они крайне необходимы, особенно сотрудникам силовых структур, чтобы поддерживать свои морально-волевые качества. И вот в этой гонке лучших из лучших подчеркивать для себя в первую очередь свои упущения и там те места, которые надо дорабатывать. Здесь есть возможность, как и познакомиться с другими командами, показать свои навыки, получить опыт и использовать данные соревнования для подготовки. Первое место в упражнении «Дуэль», а также во внутреннем зачете заняла команда КРА, служба безопасности главы республики. Внук первого президента Чеченской Республики Адам Кадыров получил приз как самый юный участник соревнований. Как известно, он является большим любителем стрелкового оружия и показал отличные результаты на турнире. Все это благодаря долгим и упорным тренировкам. Первое место в общем зачете заняла команда «Каскад» из Омска. За личный вклад в защиту интересов Отечества, высокий профессионализм, проявленный при исполнении служебных обязанностей орденами Кадырова, наградили заместителя руководителя Российского университета спецназа Арсена Саказова, Дмитрия Пилипенко и начальника тактико-огневого направления Ахмеда Джабраилова. За многочисленные заслуги перед республикой и его народом, связанные с совершением геройского подвига и в связи с десятилетием Российского университета спецназа, звание Героя Чеченской Республики было присвоено его руководителю Байбетуру Ваяханову. Медалями за заслуги перед Чеченской Республикой, защитнику региона, а также почетной грамотой главы субъекта наградили отличившихся сотрудников. После участников торжества ждала насыщенная концертная программа. За 10 лет Российский университет спецназа успел стать центром подготовки воинов из всей страны. Здесь проходит краткий курс военно-тактической подготовки у лучших инструкторов, а региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова занимается снабжением добровольцев всем необходимым, от питания до амуниции. Помимо этого, комплекс имеет большую популярность среди туристов. Все участники прошедших состязаний лучшие из лучших. Благодаря их труду Родина находится под надежной защитой. В соревнованиях нет проигравших. Каждая команда получила бесценный опыт в условиях, приближенных к реальным боевым действиям. Адам Магомедов, Магомед Басаев, Вести, Чеченская Республика.
Два новых медресе построят в Бисаитовском районе Грозного. Религиозные учреждения рассчитаны на 200 муталимов. В торжественной церемонии старта строительства приняли участие муфтий Салах Хаджи-Межиев, мэр Хас Магомед Кадыров и другие официальные лица. В своем выступлении Салах Хаджи-Межиев отметил роль первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова в сохранении этноса и религии. Медресе построят за счет средств регионального общественного фонда имени национального лидера. В них будут созданы все необходимые условия для учащихся. أحمد حج الغاز وقابل دايل سنة شاوق علم سكخيل رغترة بيو لزر وانيوق يدعد يقناتو تو أرباقن تو وابلين خل باش باش أو خزش نيقو حبين خل باش بول طولم شبويا شون ألشي إذا قرآن يقبر مسومات يح حجرش أقا مجدكش علم عمو شالمتك قرآن عمو شالمتك علم دعوية شالمتك أصبل هو خلق نيسش نوق على دو ويكي غوغيش باش بول نه ظلم يوغا توخ تنديرا هر حجر شيخكر هر چقيوش بول ديل قيتم بو 33 проектных постановления было принято на заседании правительства. Его возглавил вице-премьер Султан Тагаев. Все законопроекты были приняты единогласно и направлены на улучшение жизни граждан и развитие социально-экономической сферы. К примеру, изменение перечня автомобильных дорог общего пользования, об утверждении отчета об использовании республиканского бюджета за первое полугодие 2023 и о Координационном совете при правительстве. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова организовал поездку для слепых мюридов из Гудеремесского, Курчалоевского, Нажаюртовского муниципалитетов на старое кладбище Кырхляр в Дербенте, где захоронены 40 сподвижников, посланника Творца. Они прочитали там суру Ясина, а после сделали дуа, прося милости Аллаха для Ахмата Хаджи Кадырова и защиты главе Чеченской Республики от всех бед и благополучия для нашего народа, а также успешного завершения СВО и скорейшего возвращения бойцов с победой. Завершился окружной этап фестиваля детской патриотической песни в Грозном. Конкурс проходил на базе гарнизонного дома офицеров 46-й ордена Жукова бригады оперативного назначения Северо-Кавказского федерального округа войск Национальной гвардии России. В нем принимали участие дети сотрудников и военнослужащих со всего СКФО. По результатам выступления были отобраны лучшие номера. Победители примут участие в финальном этапе, который пройдет в Москве. Первоначальный конкурс проводится в воинских частях, выбирают лучших детей-исполнителей. Ну, поскольку конкурс детский, это до 14 лет. То есть мы считаем до взрослого состояния. От критерия нет. Как только сможет петь, танцевать, мы всегда приглашаем на конкурс, чтобы он достойно представил тот регион, от которого приехал. Отделение Банка России, Национальный банк по Чеченской Республике, прокомментировал рассылки о ложном использовании цифрового рубля. Жителям стали поступать сообщения в мессенджерах о том, что всех будут переводить на цифровые деньги. В письме есть предупреждение, что цифра рубли невозможно будет перевести в наличные. Информация не соответствует действительности. С 15 августа началось пилотирование операций с реальными цифровыми рублями. Участвует ограниченный круг клиентов 13 банков. В массовые оборот денежные средства будут внедряться на горизонте 2025-2027 годов. Мошенники в период информационного бума всегда активизируются. При этом они пытаются наших граждан запутать, рассказывая о том, что в будущем вхождение будет только цифровой рубль. Или наоборот, предлагают различные условия, чтобы использовать уникальную возможность и заработать на цифровом рубле. Но все это мошеннические схемы. И в обычном классическом финале это завершается просьбой перевести на якобы безопасный счет для того, чтобы спасти свои деньги. Мы должны понимать, что Банк России не ограничивает формы рубля. Они будут как наличные, безналичные и цифровые. Человек вправе сам выбрать ту форму расчетов, которая для него более удобна. При этом ни банки, ни Банк России тем более не направляет информацию клиентам о том, чтобы они совершали или переходили на какие-либо формы валюты. Нужно понимать, что все эти разговоры направлены только на одно, чтобы каким-то способом попытаться завладеть вашими деньгами.
Также заместитель управляющего отделением Банка России по Чеченской Республике дал пояснение по поводу единой биометрической системы. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать и на наших социальных платформах, и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.